Не, вроде бы все нормально. Спал, ебать, короче. Сплю нормально все. Разбудили меня, короче. Это что у меня кровать скрипит. Кровать скрипела, я решил поменять кровать. У хозяйки взял новую кровать, она мне дала кровать. Я пытался еще поспать, человеку дать поспать, пока он спит. Но он, сука, так храпит, что я решил, короче, взять и вынести ту кровать в коридор и лечь просто в коридоре. Просто в кайф. Застелился он, блин, короче. По кайфу чисто. Коридор. Тут ремонты делают в комнатах. Блин, по кайфу чисто. Все, всем хорошего дня.